Ну, первое, не буду оригинален, любая серия когда-нибудь заканчивается. Неприятная серия у нас была без побед. Неприятная серия была, не могли выиграть в этом году на своем стадионе. Очень рад, что эта серия прервалась. Хотел бы в очередной раз поблагодарить ребят, проявили характер, дождались своего шанса, забили, не пропустили. Я думаю, что и себе настроение подняли, и подняли настроение нашим искренним поклонникам, которые за нас искренне переживают. Спасибо. Есть вопросы? Пожалуйста. Владимир Владимирович, лидер прошлого сезона Дмитрий Дуды в этом году практически не играет, в последнее время не попадает в заявку. Как можете прокомментировать, с чем это связано, как видите будущее? Приболел. Спасибо. Как скоро ожидать его возвращения? Ну, мы хотели как можно быстрее, чтобы он вернулся в строй, но пока работает по индивидуальному графику. Спасибо. Есть еще вопросы? Да. Добрый вечер еще раз, Добрый. Владимир Владимирович. Поздравляю вас с победой, поздравляю команду с победой. Мы очень ждали эту победу, грубо говоря, как волновались весь матч и все-таки добились результата. Ну, я хотел немножко отойти от матча и перейти к лимитчикам. Хотел бы вопрос задать, почему все-таки Роман Пасевич ушел с Моргонь? И вот второй вопрос у меня есть, ну, попозже я могу задать. Вот первый вопрос по поводу Пасевича, почему с Моргонь? Ну, посчитали, что Роман Пасевич может принести пользу, если будет постоянная игровая практика. В Сморгоне, я думаю, что у него меньше психологическое давление, чем было здесь, в этой команде, поэтому он по-другому раскрывается, он у нас на контракте, поэтому мы на него рассчитываем, и если он будет играть, прибавлять, только всем от этого будет хорошо. Спасибо. Второй вопрос можно ему задать еще? Да, конечно. Получается, как вы думаете, почему вот в первом же туре за выступление в основном составе Роман Пасевич становится лучшим игроком тура? Что на это повлияло? У него хорошие качества, он их проявил, и поэтому стал лучшим игроком матча. Опять же, говорю, мы очень рад за него, у него есть качества, и дай бог эти качества развивать. Ну, все в его руках, пускай прибавляет, и будет шанс вернуться сюда, потому что он здесь на контракте, он принадлежит футбольному клубу «Неман». И я думаю, он еще принесет пользу. Спасибо. Да. Можете ли вы найти что-то особенное? Чем отличается подготовка к этому матчу от прошлых? Потому что вот впервые во втором туре, во втором круге, за первый круг не было побед дома. Ну, чем отличается эта игра от прошлых? Почему только теперь победа? Ну, я бы сказал, что даже в первом круге у нас довольно неплохие по содержанию матчи получались. Единственное, что не получалось забить и залетали непонятные мячи. Поэтому, ну, тут, скажем так, все складывалось не в нашу пользу. Сегодня могла тоже игра сложиться по-разному и в нашу пользу, как она в конечном счете получилась, и по-другому. Ну, я не скажу, что к этой игре мы готовились как-то по-особенному. Конечно, мы разобрали Слуцк, довольно непростая команда, со своим почерком, неплохо выглядит. В прошлом туре Батэ они доставили довольно много проблем, проигрывая 0-4. Во втором тайме забили 3, отыгрались 4-3. Поэтому очень серьезно к ней отнеслись, как и к остальным соперникам. Ну и ситуация, наверное, так складывается, что у нас каждая игра как последняя, нам очки нужны, поэтому ребята и раньше выкладывались, и сейчас выкладываются. То есть я не скажу, что было сегодня что-то особенное. Спасибо. На поражение точно не рассчитывали. Последний матч наши вселяли оптимизм, честно говоря. На этой неделе подводили немножко итоги, скажем, первого круга. И надо признать, что последних матчей 5 мы немножко стабилизировали игру. И по многим показателям, по статистическим показателям, таким системным показателям, мы существенно прибавили, скажем, с середины первого круга, то есть за этап работы там, по сравнению с началом чемпионата, ну не то что практически, по всем абсолютно показателям. Наверное, единственный момент, в котором мы так и не прибавили, это умение играть в гостях. Потому что, честно говоря, если, кроме, может быть, матча с Рухом в Бресте, нам
гостевые матчи вообще в этом году не удаются абсолютно, мы мучаемся везде. И сегодняшняя игра тоже такая, знаете, очень тяжелая. Если первый тайм где-то мы держали структуру, во втором, честно, немножко под давлением, под такой плотной опекой, под игрой 1 в 1 команды хозяев, немножко не то, что не сказал бы, это рассыпались, но просто неправильно сыграли со слабой динамикой, с недостаточным количеством предложений за спину. Не справились на данный момент, не могу понять, это окончательно психологически или функционально. Дело в том, что мы работаем достаточно много и в двухразовом режиме работаем каждую неделю. И, может быть, где-то немножко и свежести чуть не хватало в сегодняшнем матче, в отличие от последних игр, которые, еще раз скажу, нам скорее удавались, да, и были намного ярче в нашем исполнении. Конечно, очень хотелось добыть очки. По большому счету, даже при не лучшем матче нашем, при не лучшей игре мы могли на это рассчитывать сегодня. Ну, нам не повезло, сопернику повезло. Может быть, где-то он был более настойчив, наглый, смел, наверное, в этом матче. Хотя объективно, наверное, ничья была бы закономерным и справедливым исходом.